Наступил 75 1975, -й, 1975 -й год. Я каждый год ездил в Новгород Северский. И приезжаю к родителям, лежит на столе газета с юбилейными материалами, посвященными 175-летию слова Балкуриевича. Интересная газета, подписана Федор Кириченко, автор. Ну я не обратил внимания сначала на эту фамилию. Приезжаю, возвращаюсь в Новосибирск. А всегда в Новосибирске я заходил э, в ближайший книжный магазин, который возле института расположен. И сразу захожу и вижу книгу. Пермская писатель Алексея Томнина Матушка Русь. Я ее беру в руки, раскрываю и вновь я очутился в Новгороде Северском. Там описывается э, сам Новгород Северский, чудная <клёх> его природа и, э, и одна из гипотез этом авторе слова. Сразу это меня увлекло, и я решил, что ну вот, теперь придет время, когда уйду с армии, я обязательно вернусь в Новороссийск и создам там музей слова Балкуэгеля. А пока буду начинать собрание свое. И вот с этого первого момента я начал формировать свою коллекцию.